Дорогие мебельщики, хочу представить вам кромкооблицовочный станок с ручной подачей KromProfi 2.0. Данный кромкооблицовочный станок находится в работе с марта месяца. Он оснащен уникальной клеевой ванной. У него привод оснащается через нижние шестерни. В верхней части отсутствуют сальники и шестерни. Соответственно, клей никогда не подавит через верх. Имеет мощный пневмоцилиндр и перерубит любую кромку. Для работы с длинными деталями есть расширительный стол. В этом станке можно кромить как прямолинейные детали, так и криволинейные. Простая и интуитивно понятная панель управления. Металлическая педаль прослужит долгие годы.